Когда меня спросят, за что я тебя люблю, я не отвечу. Если спросят, как сильно я тебя люблю, я промолчу в ответ и тогда. Потому что как подобрать слова, чтобы описать то невероятное счастье, которое пришло в мою жизнь вместе с тобой? Как рассказать о той радости, что поет в моем сердце? Неужели можно передать словами, накрывающую волну блаженства, когда ты обнимаешь и нежно целуешь меня? Как можно измерить силу любви, если каждый день мы меняем себя и мир вокруг так, чтобы любимому человеку было в нем еще лучше? Разве можно рассказать, каким было то ощущение, когда ты впервые сказал, что любишь меня? Все это непередаваемо, необъяснимо и прекрасно. И люди, которые понимают все эти эмоции, они давно знают ответы на эти вопросы. Я люблю тебя, потому что ты – это ты. И вместе с тобой я – это больше, чем я. Закрыв глаза, я замираю, блестят слеза, лишь бы ты со мной, за твоей спиной растворяюсь и таю. Я запомню твой нежный взгляд, моя любовь словно звездопад. Я дышу тобой, ты ведь воздух мой. Прошел год с нашей первой встречи. И я знаю теперь, она была не случайна. А любовь, которая разгорается в наших сердцах, неповторима. Я люблю тебя.